Друзья, происходят вот такие магические кадры. Печь или баня из бака гидрофора. Вот, топится первый раз, можно сказать, на полную мощность. Языки пламени были видны, сейчас нет. Вот, значит, в ту сторону река. Конечно, нужно было ее развернуть в идеале, но мы хотим, чтобы мы смотрели на реку и наслаждались огнем, который мерцает вот здесь, в этой печи. Да, интересно, по-своему интересный опыт. Мне очень нравится. Экспериментируем. Немножко дымит. Камней пока не собирали. Возможно, завтра попробуем. Но хочется все успеть. Спасибо.